Полоседан. Тормоза нормальные. Ну, тормозит все как положено. Один раз начинает. Джик-джик-джик-джик-джик-джик. Правое колесо слышу. В чем дело? Ну, камушек попал. Может, там что-то или еще что-то такое. Короче, джик-джик-джик-джик-джик-джик. Ага. Ручничок. Случайно. Ручник поджимаю немножко. Все, пропадает. Ну и нормально. Так это подручник подкладывал там это самое полотенце. Вот. Потом уже все больше, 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 больше. Уже полотенца мало, надо было там ложить не знаю что там. Вот, уже лампочка начинала гореть на ручник. То есть отпускаешь ручник, джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик. Ручник чуть-чуть поджал, вопрос, что это было. Все нормально, колодки, все, диск. Вот эта фигня разобрал. Вот этот как-то направляющий или как-то, не знаю, гвоздик, короче, вот, который держит колодки. Вот здесь вот держит колодки. Вот фиксируется вот этой фигней. Вот. Разобрал, короче, пружинку эту, фиксатор нашел, а самого гвоздика не нашел. Где-то выпал. Шляпку стерла. Вот, видно по барабану, что видно стерла и выпала. Ну что делать? Все вроде нормально. Барабаны и все такое. Ну да, тут немножко колодка это, конечно, подтерлась. Нашел советские вот такие болтики еще под отвертку. Сейчас таких мало делал. Вот сейчас возьму, здесь шайбу возьму, а шайбу возьму из, она как раз такая выгнутая, сфокусировать, из-под кровельных шурупов этих винтов. Не фокусируется, ну вы поняли, потому что это такая, ну, она имеет такой вот вид. Как раз будет самое то. Законтрагаю их вот эти гаечками, болтики лишние обрежу, а может не буду обрезать, там оно не мешает. Поставлю и будет ходить, в принципе. Полоседан. Тормоза нормальные. Ну, тормозит все как положено. Один раз начинает. Джик-джик-джик-джик-джик-джик. Правое колесо слышу.